привет! Давно снимаю, я решил такой, этот пылесос Samsung AirTrack. 16 ватт. Написано экономия средств, 3 года бесплатного сервиса. Ну все понятно. Здесь. Так, где говорит кнопки уши, как смотрю. Да? Кнопка уши, как смотрю. Ну, ее такой здесь. Давай сюда. Вытираю здесь фильтр. Здесь фильтр. Вытираем этот. Прикладывай, да? Здесь. Понятно. Давай. Ну и это. Ну и переключитель, ну и если ставишь, все, такой взял. Это Мыть пылесос. Где? Нашел помой пылесос. Сейчас он его чистит вам до блеску. Марина, ну что такое тут? Так пусть чистые несите ему рабочий, он сейчас их помоет. На год вперед. Легко чистить ее. Ну ее. Здесь учитель стакан. Ну реально, это культура пылесоса. Ну что же, будем проверять. Да, такие чистенькие ты провел это.